Всем большой-большой привет! Я уже с утра самого в делах, дел у меня лично на сегодня дофигища, я надеюсь, я все успею. Сейчас я подготовила эту комнату для полов, ну, то есть как бы освободила тут все по максимуму, остался только этот диван, это мы с Сережей вынесем, вот. На окнах там у нас инструменты, так тут полностью все пусто. Полы подмела, мыть буду чуть попозже, и покажу сейчас самое главное мою задачу. И самая главная моя задача, не пугайтесь, это в детской. Тут как бы вообще капец полный происходит. Мне нужно это все собрать, вот эту кучу разобрать, короче. Также в кровати у нас там во всех ящиках игрушки детские. Это все мне нужно тоже собрать, не знаю, по мешкам куда-то, потому что сегодня мы будем начинать с детской, стелить полы, и, соответственно, Сережа будет разбирать всю мебель. Вот, и мне нужно это все освободить, и, короче, тут вообще капец происходит. Это одна из задач. И вторая задача глобальная такая, это помыть диван. Видите, мы вытащили уже вчера его на улицу. Он капец какой засанный, прямо сказать. Ну, очень-очень грязный. Вот, буду сегодня его пытаться отмывать. Ты не боишься? Я боюсь. Для детей сейчас тут аттракционы, горки, короче, они лазят. Пока что, пока я мыть не начала. Ну, я сейчас, наверное, с комнаты начну убирать, а потом уже буду мыть. Ты, Кристина, опасно так упадешь. Сейчас я здесь могу еще с папой. Все. Я покатил вода. Так, ну что, как видите, я все разгребла. Максимально все, что от меня зависело. Все, что я могла вынести, я отсюда вынесла. Тут все пусто. Тут тоже все пусто. Вот. Осталось мелочи. Это уже по факту Сережи. Ящики повытаскиваем, повыносим. Вот это все. Вот. Сережа разберет кровать. И, ну, тут тоже кому-то это. Кроватку просто вытащим. И шкаф разберет. Вот так вот. Пустая комната. Как будто, знаете, такое ощущение, как будто мы переезжаем. Ностальгия прям. Так, ну что, начинаю я мыть диван. Мыть буду таким автошампунем, разведенный с водой. И попробую такой лайфхак с капроновыми колготками. Просто, когда я пыталась до этого еще просто в доме стоял диван, отмыть вот это вот все губкой или тряпкой, короче, оно все, знаете, это, короче, шкреблось. Вся набивка, в общем, портилась. И вот кто-то подсказал Сереже, короче, лайфхак с капроновыми колготками. Якобы они помогают и не оставляют никаких следов. Посмотрим, сейчас попробую. Давайте покажу на наш диван все его грязные места, чтобы запомнили. И уже покажу после результат. Вот, видите, то есть тут вообще просто жесть. Тут то же самое. Тут на солнышке, конечно, не очень видно уже. Чтобы вы понимали, какой он был изначально, до какого состояния я должна его довести, это... Тут мы просто сняли, короче, вот этот кружок, видите? То есть он гораздо светлее вот этого вот. Вот до этого состояния я постараюсь довести, конечно. Посмотрим, получится у меня это или нет. Пожелайте мне удачи. Короче, нифига у меня не получается оттереть этот сраный диван. В прямом смысле. Видите, все остается. Я уже не знаю, сколько раз я тут терла, все перетирала, чем только не терла. И кучу всяких средств уже добавляла просто всего, что только можно. И вот как бы трешь, он, кажется, сначала раз убирается, все, а потом высыхает. И вот, что, пожалуйста. Вот. Ну, мы решили, я Сереже позвонила, он попробует вечером еще одним средством, но принесет. Вот, посмотрим, может быть, прокатит. Если не прокатит, то пока так будет. А вообще в будущем планируем просто его перетянуть. Потому что как бы как каркас он еще хороший, вот именно ткань, да, попорченная. Просто ткань поменяем, как бы, и все. Это будет неплохо. Я тут себе поставила вентилятор, просто, хотя без толку гоняет просто горячий воздух. Но тут такая жара. Я тут супер крутая в Сережиной кепке. Просто, короче,
Не буду я больше заморачиваться. Я вижу, что это без толку. Я тут уже сколько часов мундочусь с этим диваном. Пойду, короче, отдохну вместе с детьми. Я их уже спать уложила. Вот. И будем ждать Сережку и дальше делать свои дела. Сережа уже пришел. С диваном у нас ничего не получилось. Как видите, он такой же. Все испробовали. Нужно только менять обивку. Но это будет не сейчас. Здесь уже Сережка начал потихоньку разбирать. Все, кровать уже все поразбирал. Пока что здесь это все. Тут уже почти пусто. Остался шкаф. Боже, я там так прошла, как будто я беременна. Короче, все отсюда уже убрано. Сережа в трусах. Будем его как Кристину прикрывать вот так ладошкой. В общем, сейчас первым делом Сережа хочет устранить скрипы, так как полы мы еще не снимаем, это будет годами позже. Вот, сейчас он будет устранять скрипы как? Чем? Сначала надо определить, на чем лежат доски, где лаги находятся. Лаги, по идее, идет поперек комнаты. Сейчас я буду их выявлять наличие. Наличие выявлять, не снимая вот этот ДВП, который лежит сверху на доске. Буду прослеживать отверстия по краю стены и искать, где сверло будет проскакивать, там будет пустота. Где будет оставаться и продолжать сверлить, там будет лаг. Лага стоит поперек, доска. Короче, ты будешь туда что куда-то вкручивать Я шурупы. лагом буду прикручивать доски на саморезе Доски? по дереву. Да? Как? Доски, которые находятся под ДВП. Ну, в общем, туда шурупчики вкручивать. Да. В общем, сейчас и после этого уже стелить линолеум. Да. Вот такие вот дела. Давай мы сейчас попробуем без этих всех попробовать прокрутить в этих местах, где прям идет скрип. Может быть, подействовать, чтобы сэкономить наши шурупы. А Кристина тут пьет сок. Вкусно. Подходи. Да ладно, серьезно? Честно говоря, я до последнего не верила, что это сработает. Я думала, что это полная фигня. Реально скрип в этом месте пропал. Офигеть. Ты красавчик. Подожди, красавчик. Ну в этом месте пропал, чего Я ждать-то? понимаю. Но тут идет лага. Так, тут идет. В общем, Сережа уже позакручивал тут в полы кучу гвоздиков. Видите, они как мелкие таракашки смотрятся. Вроде бы особо, ну, скрипы практически все убрались, кроме, расскажи, чего? Ну, где старые доски прогнили, вот в этом месте. По-моему, это одно место, да, только? Вот и то я Комнате. как-то закрепил, но вот. Это единственное место в комнате, где доска сходится с доской, получается, даже не от лак зависит. Это менять надо доску половую. Ну, Вот, полностью это полы, но это снимать будет и чуть-чуть заменить. позже у нас. Но я не собираюсь это делать, это не в одном месте, ничего страшного, критичного. Это вот единственное место, которое Да, я осталось вот скрипучим. просверлил по краю стены, получается, отверстие, выявил, где у меня проходит лайн. Вставил длинные саморезы и по ним уже шел как бы и прослушивал, то есть ногами идешь и слушаешь. Вот. Опа. Это просто было это. Что это такое? Ну-ка, отойди. Это я тапочка. В общем, в любом случае у нас тут скрипели практически все полы, поэтому уже гораздо лучше, но... Как бы как-то так.
Вот, уже гораздо лучше. И Ещё наконец-таки я сейчас линолеум, будет он линолеум. как бы заглушит еще если где-то, если доски соприкасаются, то он заглушит, там незначительный список, поэтому ничего страшного. Вот так вот. И ушло у меня на это, ну, 3 саморезов. По цене это рублей 50, наверное. Ну, такой дешевый экономный вариант убирания скрипов. Да? Да. Кстати, полы хорошие. Не гнилые. Я вот просверливал дому, я сомневаюсь, что там они меняли. Ну, видно, никакой влаги, никакой воды нету, потому что когда просверливаешь, видно, что доска на сверле остается древесина, и она прям белая, прям как нулевая. Поэтому очень хорошо себя сохранила. Hey. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Muy larga. Gigante. Hey. Gigante. Hey. Let me take it to the zoo. Zoo, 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 zoo. Zoo, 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 zoo. Seré tu pantera negra. Look at you, look at you. Serás conmigo alegre. Llevaré a la jungla. Ну что, покажу вам, что в итоге у нас получается. Остались только потолки и кое-какие мелочи, о которых я расскажу сейчас. Мы более-менее расставили уже вещи, ну, имеется в виду мебель, видите, как бы какие-то моменты вот на подоконниках остались, убираем сейчас. Тут вот мне осталось расхламить. Вот так пока что все выглядит. В зале, как видите, штор у нас пока никаких нету, в принципе, не знаю, будем вешать старые, не будем, или уже дождемся, пока купим новые, посмотрим. Вот, пока вот тут пока тоже строительный хлам остался. В детской вот как-то так, тоже тут не все пока идеально, но более-менее разгребли все. Вот, мне очень нравится. Опять же, шторы тут вообще не вписываются эти, но будем менять чуть-чуть позже. Вот, это тоже, конечно, все пока не очень все смотрится, но тоже будет в будущем меняться. Вот. Вот так вот у нас получилось. Я безумно довольна нашими полами. Это прям тот цвет, вообще тот пол, о котором я мечтала. Вот прям для меня он просто идеальный. Вот, пишите, как вам, будет интересно ваше мнение. Как вам в целом? Завтра уже должны прийти к нам замерять потолки натяжные, и там посмотрим, когда мы договоримся, будут делать уже. Вот, я, конечно, довольна, но есть некоторые нюансы. Вот, наверное, об этих нюансах я расскажу уже в отдельном видео, когда уже полностью закончим ремонт. В общем, в принципе, свои впечатления, все поделюсь с вами своими мыслями. Вот, а на этом сегодня все. Всем огромное спасибо за просмотр. Ставьте пальчики вверх и до следующего видео. Всем пока-пока!